Друзья, вы знаете, какой я фанат домашней эстетики, поэтому я нашел эту потрясающую штуку. Только посмотрите, имитация камина, объединяющая светодиодную подсветку и генератор дымки для создания иллюзии живого огня. Реалистичное мерцание и динамические языки пламени с эффектом объемного свечения визуально неотличимы от настоящего костра, наполняя пространство теплом и уютом. Широкая палитра оттенков от насыщенных оранжево-красных до приглушенных голубых тонов позволяет адаптировать подсветку под интерьер или эмоциональное состояние. Устройство трансформирует атмосферу помещения, предлагая расслабляющий визуальный акцент для вечерних посиделок или медитативных практик.